Стоял дуб на высокой горе и никому не кланялся. И вот однажды прилетел к нему ветер и спрашивает: Боишься меня? Нет. Ну тогда держись. И стал ветер дуть изо всех сил, налетать с одной стороны, с другой стороны. Старался дуб нагнуть к земле, а дуб стоит и смеется каждым своим листком. Так и устоял, не сумел ветер повалить его. Побежал ветер звать на помощь молнию. Помоги, сестрица молния, окажи мне услугу. Какую? Опозорил меня дуб, пообещал я его одолеть. Он на смех меня поднял. Говорит, никакими силами его не свалить. Прошу тебя, повали его, сожги. Поплыли черные тучи. Молния спрашивает у дуба: «Боишься меня?» Нет, не боюсь. Грянул гром, блеснула саблями молния. Загорелась вершина дуба, а дочь завила. Ударила молния еще раз, расколола ствол. А дуб как стоял, так и продолжает стоять. Как рос, так и продолжает расти, держась за землю матушку.